Вверх... Аля, выключи воду. Ага, сейчас. Вверх уплывает в мир без тоски и боли, к сырным холмам и долинам из колбасы, кот мой тишайший, ласковый пух соболей, белое облако, розовый нос, усы. Кто теперь будет мурлыкать всегда готов, лапой обнимет, когда я сижу устав? Господи, сколько на небе твоем котов? С ними играй, а мне моего оставь. Какие стихи хорошие. Понимаешь? Какие стихи хорошие, вот. Прекрасные. Да, добрые какие-то такие. Да, еще. Добрые, грустные. Сейчас еще стишок ее найду. Ну, грусть такая добрая, грустная. Очень добрая, она философская. Нет, она очень... А вот пропугала. Но это долгий стих, но как-то тоже очень хороший. Прочитаю тебе. Первый залп был похож на пощечину, второй разорвал плечо, а от третьего стало в груди моей горячо. И пока я лежал на земле и царапал ногтями ее, и пока я сквозь крошку зубную выхаркивал имя твое, и пока я не знал, почему я все-таки жив до сих пор, твои братья с отцом несли заступы, пару ножей и топор, и веревку покрепче, и крепкое слово, и сноп кукурузной соломы заткнулся навеки что. В поле пугало видно будет со всех сторон. Хрип особо звучит, когда давит сапог гортань. И вишу я в плаще с соломою изо рта, и на черную шляпу садится мне князь ворон. Говорит он: ну здравствуй, дружок, я пришел поесть. Что ты хочешь за левый глаз? Полагаю, месть. Кукурузное поле в ночи шелестит. Меня, знаю я, ты в условленном месте ждала 3 дня. Все гадала, неужто тебя обманул, сбежал? Ты воткнула в любовь сомнений стальной кинжал. Как прийти, если ноги прибиты к доске? Мне жаль, моя грудь враньем исписана, как скрижаль. Кукурузное поле я кровью полил сполна. А когда третьей ночью на небе взошла луна, и когда моя тень предо мною упала ниц, я по новому миру зрел из пустых глазниц. И, почувствовав силу в соломе, решил: раз так, значит, самое время соскакивать мне с креста. И пошел я глазами черен, а телом сер. И на поле нашел я оставленный кем-то серп. И вопили сверчки, заглушая мои шаги. И уже возле дома, родная, беги, беги. Помнишь, раньше мы прятались, милая, но теперь я открыто стучу в дверь закрытую. Наконец, я стучу, и едва с петель не слетает дверь, чтобы слышали братья и слышал бы твой отец. Уходи, мне кричат, нечистая, уходи. И опять горячие от пули в моей груди. И дрожащей рукой кто-то давит опять курок. Но солома не мясо, и я пересек порог. Моя грудь враньем исписана, как скрижаль. Мы с серпом собираем особенный урожай. Крики, кровь, кто-то снова выстрелил из угла. Только толку-то, смерти же нету у пугала. Я крыльцо разломал, чтобы было на чем распять. Был один в поле сторож, теперь будет 5. Целых 5. Тучи скрыли луну, не видать низги. 5, 4, 3, 2. Я иду искать, да, беги. Сильно, да? Вот. Да, интересно очень, довольно-таки интересно. Спасибо, Сэнди, большое.